Витаю, друзья, на канале Капсула Часу и сегодня в така розповідь. 21 июня 2024 года в городе Николаеве состоялось спецгашение в рамках выпуска властной марки и одновременно состоялось открытие выставки в городе Николаеве. И вот об этом сегодняшний наш будет репортаж. Дело в том, что я посетил это мероприятие, но интересно, что это мероприятие я посетил не только в качестве гостя, но и был приглашен для того, чтобы как раз присутствовать в президиуме, так сказать, тех людей, которые гасили эту властную марку. Состоялось открытие выставки. Это работы Юрия Дробинского, доцента кафедры дизайна Николайского филиала Киевского института культуры и студентов этого же института культуры. Это было очень необычное мероприятие, очень необычные работы. Сейчас вы видите часть этих работ. Давайте посмотрим на них вместе. И я бы здесь отметил вообще очень такую интересную фишку в том, что на этой выставке были представлены работы резьба по дереву Юрия Дробинского и эти же работы, которые были представлены на выставке, они были запечатлены на марках, которые выпустил Юрий Адробинский. Итак, вот такой блок марок был выпущен. На нем расположено 9 работ, которые выполнены им вот, резьба по дереву. Эти же работы, мало того, что они были полностью ну, представлены на этой выставке, это было очень необычно, потому что вы могли видеть сами работы, прототипы, которые позже появились на марках выпущенных вот в этом проекте эти же работы были повторены на э, открытках тоже серия тут было выпущено 9 марок и 9 открыток и э, к этому же спецгершению был выпущен еще и вот такой конверт с названием э, выставки этой и вот а, здесь расположены, опять же, таки повторяются а, эти же работы с этих же марок и с этих же открыток. Вот это все повторяется. Состоялось спецгешение этого конверта. Здесь в углу расположена властная марка. Он был поставлен у карпоштой штемпель с датой 21 июня 2024 года. И был поставлен специальный штемпель Юрия Адрабинского. Двумя штемпелями сразу гасился этот конверт. Вот такая интересная, необычная процедура. Я впервые участвовал в этой процедуре. Вот все участники этого события оставили в честь этого мероприятия свои автографы и вот необычно это все происходило. Сейчас вы видите, как происходит вообще мероприятие по спецгишению марок. Я сегодня немножко расширю его и буду делать прямо вставки с этого мероприятия. Вот такие как бы репортерские, без комментариев. Просто вот посмотрите, понаблюдайте. Итак, мероприятие начинается, представляются участники этого мероприятия, его организаторы и дальше представитель Укрпочты приглашает участников президиума, так называемого, для того, чтобы погасить эти марки, произвести процедуру спецгашения. Вот вы сейчас видите, как нас всех представляют как мы выходим прямо под работами автора юрия дробинского мы начинаем процедуру спецгашения сегодня 21 черня 2024 року в рамках святкових заходов, присвященных выставке новые горизонты за проектом Власна марка, будет святкове спецпогашення. Нової поштової марки и почтового художественного конверта под названием Юрий Одробинский Тернова палитра", выготовлена акционерным товариством Укрпочта. Были представлены конверты э, с марками, и мы на них ставили свои подписи, и после этого мы ставили два штемпеля с один штемпель был от Укрпочты и второй штемпель от Юрия Дробинского это им лично разработан штемпель на основе одной из его работ, которая тоже здесь была представлена прошу членов комиссии покласть руку на отбитки від... разобранных и зафиксировать это историческое момент фиксируем этот исторический момент члены комиссии Підтримає їх копусками. Нажимаємо і не відпускаємо. Фіксуємо. Перший конверт. Пройшов без погашення. Тепер кожен членів комісії окремо повинен власноруч руч по три конверта? Прошу розпочинає хтось. Юрій давайте шановні присутні, хто має бажання залишити на загадку про це дійство собі, листівку чи конверт ще залишилися. Екземпляри можете придбати на столику біля входу. Є і листівки, і конверти. Після церемонії спецпогашення філателісти, хто має бажання, візьме автографи у членів комісії. За бажанням можна у всіх членів комісії, можна окремо хто у автологу, кого забажає. Все, на все приштамповано. За традицією автор проєкту от, пан Одрубінський прошу по тому конверту подарувати членам президії. Даруємо! Палладербийский, прошу вас. Слуги взяты. Любые, наверное. Все. Итоги мы фло да? Очень необычно и волнительно было, конечно, присутствовать, так сказать, именно самому заниматься спецгашением. Ну, это очень приятная процедура, потому что все-таки такой исторический момент. Мало того, что марка выпущена очень маленьким тиражом. Сейчас я сделаю вставочку, чтобы вы услышали про тираж этой марки, про тираж открыток. Это вот слово представителю Укрпочты. Продукция, которая представлена на сегодняшнем заходе, складывается из выпуска одного почтового блока с 9 марок тираж боку 6 штук, а художнього конверта тираж 50 штук. Также выпущено 9 різновидів листовок, загальний тираж листовок 102 штуки. На створення композиции почтового блока с 9 марок використані светлые 9 робіт. Ну и так как вы уже поняли, что эта марка была выпущена очень небольшим тиражом, но я не смог удержаться, я решил ее положить себе обязательно в коллекцию, потому что э, мало того, что эта марка выпущена Николаевцем, э, с Николаевскими работами, то есть она напрямую связана с нашим городом, но и естественно, потому что я принимал участие в спецгешении впервые в своей жизни. То есть вот такое очень интересное мероприятие, посвященное э, вот такому спецгешению. Я кроме того, что расписался на конверте. Здесь есть мой автограф, есть штемпель спецгашения, есть на конверте название выставки, есть работы Юрия Дробинского. Я себе сделал еще один конверт просто со штемпелем почты, классически себе в коллекцию решил положить. Я сделал на одной из купюр 20 гривен, тоже поставил этот штемпель спецгашения от Укрпочты. Ну вот решил я вот такие купюры, которые сейчас они в свободном доступе, их можно купить юбилейные к 160-летию Ивана Франко. Я на этих купюрах ставлю штемпель спецгашения, на которых я присутствую лично. И кроме этого, так как Юрий автор этих работ, автор этих марок, автор этих открыток и конвертов, пригласил меня, я решил, что я заведу еще одну традицию. Вот я уже вам рассказывал, что я на книгах ставлю штемпели спецгишения. Я решил, что на книге, которую я до войны еще написал, буду собирать вот тоже штемпели, которые имеют отношение непосредственно еще и ко мне. И вот здесь я попросил Юрия оставить его личный штемпель на титульной странице моей книги. Это мой экслибрис и печать Укрпочты, что именно в этот день вот а, была произведена такая процедура спецгашения. Потому что это, ну, я впервые нахожусь на таком мероприятии в качестве именно участника спецгашения. Я думаю, что на книге с таким названием, как «Капсула времени Николаева», просто необходимо здесь, чтобы как бы сделать отметку для путешественников во времени, что вот книжка вышла в 2019 году, в 2024 году эта книжка участвовала в процедуре спецгашения. Эта книжка по истории города Николаева, поэтому вот такая процедура должна обязательно быть отмеченной вот в такой книге. Я думаю, что когда я сделаю второй том капсулы времени про это мероприятие, я здесь тоже буду упоминать. И вот эта марка а, с этими открытками замечательными и с конвертами украсит а, как бы второй том моей книги. Вот така у мене на сьогодні получилась історія. Якщо сподобалось це відео, з вас вподобайся наступне відео. До наступних зустрічей, до наступних історій. Друзі, пока-пока! Oh, yeah. Oh, oh.